Здравствуйте, друзья! Я заметила интересную вещь. Если что-то долго не продается, это нужно перевесить, потрогать. И вот буквально на прошлой неделе, когда я вам показывала вязаные бумажные изделия, что с ними случилось через год, я пожаловалась, что у меня коробка от камина стоит, уже готовая. То есть на полпути я к мечте уже сделала несколько шагов, и никак не решается вопрос. И вот теперь, сразу после выхода этого видео, вопрос решился. Смотрите, немножко уже я свою коробку облагородила. И теперь опять, на полпути или не на полпути, сейчас я вам покажу ее поближе, но уже вот так можно жить. То есть можно оставить это вот в таком состоянии, а можно что-то еще будет сделать с этим фальш-камином. Кто тут у меня бесится? А? Ты взрослая женщина, а прыгаешь как котенок. Вот посмотрите, вот так вот поближе уже видно. Я не знаю, как называются детали у каминов, но из радиаторной решетки мы сделали вот такую облицовку, оформили уголком и использовали потолочный плинтус. Вот так вот видно рисунок более-менее у потолочного плинтуса углового. Он использован как раз здесь, вот в этой каминной полочке. А вот это радиаторная решетка. Она была коричневая, я ее покрасила в один слой белым. Думала сначала, что покрашу в два, но решила оставить вот так. Пока подумаю, то есть буду приходить с работы, буду смотреть, как это воспринимается. И если что-то не понравится, еще можно переделать. Можно сделать молды, когда они у меня появятся на горизонте. То есть можно это еще украсить. А пока я довольна тем, что у меня получилось. Вот, друзья, чем я хотела с вами сегодня поделиться. Спасибо вам, что вы со мной.